Сегодня мы выехали вот на Реношке. Трафик выехали. Перестала заводиться. Все было отлично, то есть ехала. Перестала заводиться. В чем проблема старого Рено Трафика 89-го года? В слякоть. И почему может вообще, то есть, не заводиться автомобиль? То есть все есть. Искра есть. Поступает топливо, но она не заводится. Я вам сейчас покажу. Друзья, вы в свою очередь лайкосик за видосик. Вот. Подписывайтесь. Так, друзья. Есть тут вот такая вот фишка. Сейчас я вам ее покажу. Вот здесь вот так вот откручиваем. Снимаем эту крышку. И вот как трамблер выглядит. Вот два болтика. Откручиваете его, там стоит бегунок. И если этот бегунок влажный, вот здесь внутри, если бегунок влажный, все, она никогда не заведется. Что бы ты только не делал, и вот этот датчик холла, то есть все просматриваешь, она не заведется, просто не заведется. Уже и эти почистил, все почистил вот этот бронепровода. Потом думаю, откручу, посмотрю, что вообще происходит. Открутил влажный, думаю, подсушу его, подсушил, бам, и завелась. Вот так вот, друзья. Тем, кому понравился ролик, подписывайтесь, лайк. Всем до следующих видео.